Едем на мир. Мороз наверху, крепчает, мерзнет нос. Что-то в районе 30 градусов мороза. Слева у нас трасса, которую я хотел проехать, но видимость такая, что я по ней не поеду, слишком опасно. Не получится сегодня по ней катнуть. Уйду на более легкую, на левую для разогрева и пойду вниз. Будем закатывать упражнения очередные. Если сегодня едете на Горбаше, одевайтесь как можно теплее. У меня сегодня носки с электроподогревом. Наконец-то я разобрался, как их включить, эту умную электронику. Оказывается, пока не подашь нагрузку, программа не определяет носки.